Порвана войнишку утешала девчушка в изувеченной избе. Не плачь, не плачь, сама не доедала, пол сухаря оставила тебе. Снаряды пролетали и взрывались, мешалась кровью черная земля. Была семья, был дом, и теперь остались совсем одни на свете ты и я. А за деревней рощица дымилась, поражена чудовищным огнем, и смерть летала злой птицей, бедой нежданной приходила в дом. Ты слышишь, Миш, я сильная, не плачу, и мне дадут на фронте автомат. Я отомщу за то, что слезы прячу, за то, что наши сосенки горят. Но в тишине свистели пули звонко, ловящий отблеск полыхнул в окне, и выбежала из дому девчонка. «Ой, Мишка, Мишка, как же страшно мне!» Молчание, ни голоса не слышно. «Победу нынче празднует страна!» А сколько их, девчонок и мальчишек, осиротила подлая война.